Ты моя пупунька. Ты моя гугунька. Мама. Там мама, да. Давай еще поговорим, ладно? Поговорим поговоришь со мной еще чуть-чуть? Не знаешь? Да, да. Ну давай еще поговорим, ладно? Нет? Уйдешь? Туда к маме хочешь, да? Вот я остался один. Ой, ой, осторожно, осторожно. Осторожно, осторожно. Женщины всегда уходят, не поговорив.